Добрый день всем, кто смотрит этот ролик. Торговая марка Эверест славится своими банными печами из чугуна и из нержавеющей стали. Это эффективные, надежные и очень красивые изделия. Но Эверест расширяет свою линейку, и сегодня я представляю вам печи-камины Эверест из высококачественного чугуна. Перед вами Эверест F12. Это печь-камин, рассчитанный на отопление помещений объемом до 240 кубических метров. Так что же есть такого в этой конструкции, что делает эту печь-камин отличным отопительным прибором? Высококачественный теплоемкий чугун есть, широкая панорамная дверка с термостойким стеклом есть, система подачи воздуха для подового либо колосникового горения есть, система вторичного дожига дымовых газов есть, система чистое стекло есть, защитная планка, предохраняющая выпадение дров есть, очень удобная ручка есть и эффективный зуб-отбойник тоже есть. Все эти системы позволяют значительно повысить эффективность печи-камина Эверест F12 и с его помощью обогреть достаточно большое и емкое помещение. А теперь давайте посмотрим на ключевые размеры печи-камина. Глубина 42 сантиметра, высота 75 сантиметров по верхней кромке и ширина камина 70 сантиметров по верхней крышке. Конечно, вот здесь в области ножек габариты несколько увеличиваются до 46 сантиметров по глубине и до 76 сантиметров по ширине. Кто бы что ни говорил о технических характеристиках прибора, самым лучшим испытанием для него является розжиг и горение дров. И мы не будем тянуть время и немедленно приступаем к этому приятному процессу. Перед тем, как мы начнем топку нашей печи-камина, давайте посмотрим, какие температуры показывают у нас в помещении. 14 градусов, на этой стене 13 градусов, вот здесь вверху тоже 13 градусов. Часто приходится слышать мнение, что розжиг с помощью газовой горелки – это не спортивно. Я не знаю, насколько это не спортивно, я знаю, что это очень и очень эффективно. Время начала топки 11:33. Объемная топка печи-камина позволяет положить в нее сразу большое количество дров, сделать почти полную закладку. Вот сейчас рыхло в объеме лежат дрова примерно в 1/3 объема топки. Обратите внимание, прошло всего 2 минуты от начала горения, но дымоход уже прогрелся, и затягивание дыма в помещение абсолютно отсутствует. Конструкция дверки Эверест F12 устроена таким образом, что ручка открывается вверх и вправо, в отличие от привычного нам положения, когда ручка открывается вверх и влево. Такая конструкция сделана для того, чтобы во время топки и открытия дверки ручка нагревалась в минимальной степени и была возможность за эту ручку держаться и управлять дверкой. Система подачи воздуха для колосникового горения сейчас открыта, и вы видите, что горение происходит очень и очень интенсивно. Уже сейчас можно переводить печь в режим длительного горения. Для этого надо просто закрыть под. Сейчас поступление воздуха в топку под колосник минимальное. И посмотрите, как сразу стала меньше интенсивность горения огня. То есть он также горит, но при этом он делает это гораздо более медленно. На часах 11:43. 10 минут горят дрова в нашей топке. Система подачи воздуха в колосники закрыта. 35-36. Вот в нижней части печи, в области колосников и пода, температура пока не превышает 30 градусов. В середине стенки температура порядка 80 градусов, 80-85. И в верхней части печи она уже начинает достигать 170-180 градусов. Здесь сейчас наиболее термонапряженные участки. Система чистое стекло обеспечивает движение воздуха и обдув. Температура здесь, естественно, достаточно низкая.
Посмотрим, что на задней стенке печи. На задней стенке печи вверху 130 градусов, 133. В нижней части, там, где опять-таки работает система вторичного дожига и откуда засасывается холодный воздух, здесь температура порядка 30-35 градусов. Откроем систему «Чистое стекло». Вот сейчас очень хорошо видно, как вот там в глубине выходящий из отверстий воздух инициирует вторичный дожиг дымовых газов. Зуб-отбойник – мощная 10-миллиметровая плита из качественного чугуна, которая своим положением обеспечивает правильный ток дымовых газов и их догорание в самой топке и обеспечение максимального коэффициента полезного действия печи камина «Эверест». Вот сейчас очень хорошо видно, как зуб-отбойник перенаправляет пламя в боковые стороны, вправо и влево, и кпереди. Время 12:04. Начнем снизу, с правой стенки. 130 градусов, 120, 135. Поднимаемся в середину, около 300 градусов. От 280 вот местами до 300. И в верхней части боковой стенки 370, 360, 370 градусов. Задняя поверхность 290, 280, 290 в верхней части до 300. В середине, там где забирается воздух, чугун уже прогрелся, тоже 240 градусов. И в самой нижней части 205, 190, 170 вот местами есть. В задней части крышки 330. В передней части, где более интенсивно горит, вот 390 и около того. Ручка показывает 127 градусов. Она достаточно горячая, поэтому будьте аккуратны во время топки. На полу возле печи 35 градусов. Вот таких температур достигает Эверест F12 через полчаса топки и горения дров, я бы сказал, в не очень интенсивном режиме. Процесс переключения в подовое или колосниковое горение очень интересный процесс. Вот сейчас я буду открывать нашу задвижку в системе подачи воздуха, а вы обратите внимание на то, как начинает гореть огонь, как изменяется интенсивность горения. Вот смотрите, огонь стал гореть заметно интенсивнее, он стал заметно ярче. Это говорит о том, что через колосники стало поступать большее количество кислорода, и тепловая эффективность горения несколько увеличилась. Но при этом тепловая эффективность длительного горения, конечно же, уменьшается. Давайте закрывать нашу систему подачи воздуха. Смотрите, насколько спокойнее начинает гореть огонь. Это происходит достаточно быстро. Взгляните, система «Чистое стекло» работает отлично. Ни одного пятнышка копоти, ни одного пятнышка конденсата на стекле нет. Если вы присмотритесь к языкам пламени, то вы увидите, что часть из них вдоль стекла отправляется вниз, как раз в том направлении, в котором засасывается холодный воздух из наших отверстий системы «Чистое стекло». Ой. Жар от печи идет очень и очень интенсивный. Ух. Смотрите, как играют языки пламени. Вот сейчас мы положили дрова, которые, естественно, начинают выделять дымовые газы, и эти дымовые газы догорают прямо в пространстве топки. И вот эти переливы огня
не что иное, как показатель того, что у нас очень хорошо работает система вторичного дожига. С момента начала топки прошло больше часа 45 минут. Давайте посмотрим, что у нас непосредственно происходит в самой печи. Угли еще достаточно мощные, и они будут тлеть в таком состоянии еще, наверное, минут 30-40. Конечно, поскольку активного пламени уже практически нет, то температуры начинают снижаться. В нижней части 200, 210, 220 градусов. В середине до 230 градусов доходит. И в верхней части 180, 200, в некоторых местах показывает 180-190 градусов. На крышке сверху, на верхней части 180, 185. Задняя часть вверху 170, 175. В нижней части 180. Температура нарастает вот выше 200 градусов в нижней части. Сейчас там лежат угли, и естественно, что это самая нагретая часть печи сейчас. 130 ручка, температура снижается постепенно. Почти 2 часа топки. Печь еще отдает тепло. А давайте посмотрим внешние температуры. Ну, внешняя температура комфортная 26. Точнее, даже, наверное, большевато. 19 вот на стене. То есть температура удерживается. На полу возле печи температура снижается. Помните, она была выше 30 градусов. Температура в помещении вполне себе еще держится на хорошем высоком уровне, про который можно сказать, что дома тепло. Кажется, что совсем недавно мы затопили нашу печь-камин Эверест F12. Но теперь, по прошествии 2 часов и всего лишь одной закладки, настоящей закладки дров примерно в половину объема топки, мы видим, что печь еще греется. Внутри печи активные, красивые красные угли. Стоять возле нее не очень комфортно, она все еще горячая. Я чуть-чуть отодвинусь. Мы видим, что она выполняет свои функции на все 100%. Она замечательно обогрела достаточно большое помещение, 160 кубических метров. Причем она сделала это очень и очень быстро. Температура в помещении поднялась на разницу от 7 до 12 градусов. И все это сделала вот эта относительно небольшая, компактная, очень симпатичная и эстетично выглядящая печь-камин. Эверест F12. Качественный чугун, большая панорамная дверка, система чистое стекло, обеспечение подового или колосникового горения и много-много самых разных других очень вкусных и полезных вещей. Спасибо, что вы посмотрели этот ролик. Надеемся, вам понравилась новая продукция торговой марки Эверест. Мы желаем вам тепла, уюта и до свидания.